будете играть в Майнкрафт. Я подготовилась, надеюсь, не будет посторонних звуков, кроме моих пальцев. Ну, я тоже буду стараться. Итак, для этого... Итак, мы создаем новый мир. Ключ генерации давайте где-нибудь рядом с деревней. Вот, например, вот. Хотя не хочу. У меня что-то новогоднее настроение, хоть когда уже почти что лето скоро, летние каникулы. Ну, все равно, давайте зиму. И, конечно же, я буду искать, поэтому вначале давайте сделаем творческий. Создать. Нажимаем создать. Блин, очень неудобно так, поэтому, наверное, будет посторонние звуки. Вы сейчас, наверное, слышите. И вот так постараюсь. Ждем. Я подготовилась, и как раз не будет посторонних звуков. Закрыла дверь, чтобы вообще прям не было. Ну, кроме шелестячания, потому что вы только что слышали. Вот. Ждем. Долго ждем. Вы можете перемотать. Ну, хотя я даже вот так сделала. Мы заспавнились. И, насколько я помню, надо идти вон туда. Да, там снег. Или нет, мне показалось. И здесь нету снега. Идем обратно. Значит, нам нужно идти туда. Вот, да, снег. Так, это уже я помню. Нет, в смысле, я просто много раз уже делала здесь. Кстати, скина у меня нет, потому что я не знаю, как делать скин. Нет, в смысле, я устанавливаю приложение, но это все не работает. Поэтому у меня не стик, ничего. Я не знаю, это вроде настоящий Майнкрафт. Но у меня мне стиль больше нравится. И что-то я не вижу деревню. Ну, давайте дальше. Пойдем. Лава. Круто. Ай, что это? Вот. Давайте здесь, пока я не отключила творческий, потому что дерево тут одно. Вот я хочу сделать мост, чтобы было удобно передвигаться. Жинь. Давайте делать мост. Для этого мы используем... наверное, вам ничего не слышно. Вот так вам слышно. Используем... Вот это больше подходит. Нет, вот это больше подходит. Берем доски. Потом, я не знаю, какой лучше, вот этот или вот этот. Естественно, будет вот этот забор. Давайте вот этот возьмем. Берем доски и заборчик. Я буду строить на шифте. Или давайте я сделаю сразу выживание без читов, чтобы... Если что, это вначале будет загружаться долго. Надеюсь, вам все слышно. Ждем. Долго ждем. Если честно, я могу и на компьютере, но, к сожалению,
я не знаю, как на нем делать ролики. Тогда мне надо будет держать телефон вот так вот. И, ну, снимать вот так с плохим качеством. Вот так вот. И надеюсь, я не упала. Нет. Очень сложно так играть. Давайте вот так. Вот, вроде удобно. Но вообще мне неудобно. Так, давайте вот так. Я самым обычным способом делаю. Пам. Да блин, не могу, так неудобно. Надеюсь, вы слышите. Так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так, вот так. Короче. Будем... Я слышала то, что так вот... Уа! Блин, не то включила. И как мне выбираться теперь? Не, ну это совершенство. Я не буду ломать уже. О, кровать 2. Да, я помню, здесь нету ничего или есть. Давайте сломаем кровать. Кровать. И посмотрим, там есть что-нибудь или нет. Нет, ничего нету. Ладно. Берем. Ай. Вот так вот ставим. Давайте я включу все-таки творческий. Так неудобно. Творческий. И продолжить игру. Давайте строить. Продолжать строить. Качество не очень, я знаю. Ну, хоть как-то можно. Вот, например, сейчас я вообще ничего не могу сделать. О. Опять ничего. А как мне снять? Как мне? Что? Ладно. Допустим. Я ничего не могу сделать. Вот. Вроде бы. Я опуститься не могу. Знаете, как неудобно? Даже все так неудобно. Так. И так. Так. И так. Блин. Так и так. Так. Давайте я все-таки включу выживание. Я даже не могу кнопку нажать. Что это такое? Короче, ребят, походу видео не будет. Я уже 8 минут ваше время забрала. Уже 9. Я постараюсь. Постараюсь как-нибудь. Не, ну вам же тоже должно быть комфортно меня смотреть. Вот. Ой, зачем я придумала идти мост строить? Вот так, вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Мне просто начали попадаться ролики в YouTube про Майнкрафт. Я решила, а чё бы не установить Майнкрафт и не снять видео? И в итоге я... Ну, вы сами видите. Так, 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 так.
Не, ну с этим уже поудобнее. Так, и так, и так, и так. Жителям теперь удобно. Так, я не знаю. Классно. Как круто. Ладно. Придется пошире сделать. Так. О, заработало. А теперь не могу. Так, так. Так, так. Так, так. Так, так, так. Я. Так, так. Так. Так, так. Так, так. Вот так, теперь берем это. И ставим. Все же все хорошо. Вот, нормально все стало. Так, давайте. Вот. Вот, вот. Вот такой у нас мост получился. И идем в дом и включаем выживание. Смотрите. Ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Нифига себе. Я сюда не буду ходить. Так. Флажочек. Ну-ка, что в сундучке? Понятно. Возьму только это. Ну и чуть-чуть почитерю. Возьму еще стак стрел. Ой, 3%. О. Итак, вот, берем стак стрел. Извините, почитерила. Нет, ну я стак стрел не добьюсь. Ой. Ну, я еще почитерю чуть-чуть. Я хочу полетать. Давайте полетаем. Почему бы и нет? Сначала посплю, если я умру. Вот. Так. Заходим. И спим. Встать с кровати, кошмар. А, нет. Я не успела. Так, выходим. Дверь не буду закрывать. Опа-на. А что это мы тут, скелетик? Что это мы тут? Ну-ка, встал. Окей. Окей. Ты издеваешься? Че на меня так смотришь, а? Хе-хе. О, стрел. Ну, извините. Так. И выключаем выживание. Нужно... Я перехотела летать. Что-то. И у меня осталось... Ладно, этим мне не надо пользоваться. Итак, давайте воспользуемся вот этим. Это как раз новый. Никто с него не стрелял, не сломанный. Но я стрельну. Я, кстати, хочу есть. Так, а где у вас тут? А где деревня? Это же деревня, да? А где... А где огород? Это же тогда не деревня. Медвежонок. Медвежонок. Смотрите, какой красивенький. Красивенький какой.
Все, давайте воспользуемся против них их же оружие. Так, давайте я попытаюсь попасть. Так, давай. Да куда ты ушел? Так, ладно, вот. С моим -3 даже в игре не попадешь. Да, они сами как-то там убиваются, вот. Давай, стреляй. Я тебе попала? Я же говорю, у меня -3. Попала в тебя? Эй. Возможно, слишком далеко. Да куда ты уходишь? Я тебя сама сейчас передушу. Я есть хочу. 2%. Да. Где тут еда? Где еда? Где моя еда? Я готова сейчас. Где моя еда? Вот сундук есть. Давайте посмотрим, что в сундуке. О, картошка, хлеб. Так, вот это берем. Вот я вместо этого оставлю вот это. И вот это взамен на... Это нафига мне это? А у меня есть еда. Итак, едим. Вот, поели. Я хочу построить что-нибудь прикольное. Такое прикольное. А что мне строить? Я понятия не имею. Привет. Привет. Как у тебя дела? О, пошлите в шахту. Посмотрим, где тут шахты есть. О! Нет, не о. Это лава. Не очень хочется туда. Поэтому... Куда же мне сходить? Так. Куда мне сходить? О, еда. Это кошки поубивали. Ой. Мне, короче, кто-то звонил. Я подняла вот здесь вот. Смотрю. Тут ничего нет. О. Мама. А сейчас. Ребят, из-за того, что я разговаривала, у меня, короче, сами видите, ну ничего. Давайте следующее предложим. О, начать игру. Какой? Начать игру. Ладно, пофиг. Походу видео не кончается. Так. Просто мне было лень сейчас заново забывать. Давайте в шахту сходим наконец-то. Придется пока копать под себя. Главное правило Майнкрафта — не копать под себя. Ладно. О, у меня, кстати, это нету кирки, я заметила, чтобы добыть хотя бы каменную. Давай, прыгай. У меня капец телефон лагает, но в Майнкрафте нет, не очень. Ну хотя вы видите, лагает.
Итак, где дерево? Где мои... Господи. О! Но мне это сейчас не надо. Короче, запомнили, где тут шахта. И идем отсюда. Блин, для чего я мост сделал? Так, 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 так. Опять есть хочу. Так. Так, так. Чек. Так. Чек. Так. Да блин, блин. Издеваетесь? Раз. Два. Два. Три. 4. Теперь нам нужно пойти на мост. Такс. Идем на дерево. За дерево. Как раз новое посадим. Сначала посадим новое, потом дерево срубим. Давайте листву найдем. В листве найдем, надеюсь. Текс. Текс, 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 текс. Блин. Мне слишком лень. О! Садим. Итак. Теперь добываем дерево. Блин, у меня меча нет. Уже темнеет. Быстрее добываем. Так. Быстрее. Идем спать. Быстрее. Так, идем спать. Сюда заходим. Все, я спать. В смысле слишком далеко? Алло. Во. Итак, для того, что нам сделать кирку, нам нужен верстак. Если мы сделаем верстак, у меня останется да, я не математик. У меня останется 4 доски. Минус 2 доски, получается. Кирку я только могу сделать меч. Нафига мне меч? Поэтому мы давайте поищем лучше. Так. Нафига мне эта кровать? Я не понимаю. Так. Дерево где? Мое еще не выросло. Быстрее. Ну, можешь быстрее как-нибудь. Быстрее. Ладно. Видимо, не судьба. Давайте один домик добудем. Вот. Если мы это будем добывать, то будет слишком долго, потому что это одна... Ай! Ты что, офигела? Я к тебе даже не приставала. Я есть хочу. Ай! Ой. Блин. Блин. Ладно.
шахты, я тебя даже не трогала. Такс. Такс. Надо аккуратно быть. Вдруг там это медвежица. Ой, туда нам не надо. Так, вот туда нам надо. Вот туда. Придется идти за вещами. Так. И где мои вещи? А вот они. Вот они. Еще вещи. Где мои вещи? Вы украли, да? Да? Вы украли. Я же вижу. Вы украли, да? Признавайтесь. Я тупая. Смотрите, у меня был стак этих. Так, короче, значит, делаем верстак. Делаем верстак. Делаем это 8. Теперь ставим верстак. Отойди, ты специально, что ли? Делаем верстак. Делаем нашу деревянную кирку. Спустя 20 минут я только об этом сейчас додумался. Делаем, топорик, чтобы легче было. Вот, и все. Идем в шахту. Вот, помните, мы запомнили, где у нас тут. У нас уже почти что... Ой. Блин. Короче, я тогда была слепошара, походу. Или мы не туда, да? Потому что... Ну да, вот это походу. Так, давайте добудем чуть-чуть этого. Потом будем добывать с голема железо. Я не хочу ходить в шахту. Сейчас искать ее полчаса. Я помню, там где-то тут вообще нет шахты. Там 1, 2, 3, и все, шахта закончилась. Тем более там печки топить, все такое. И сколько у меня уже там? 7. Надо еще. Добываем. Все. Думаю, столько хватит. Теперь делаем еще меч. Нет, самое главное кирка. Потом уже меч хватит. И все. Теперь мне это не нужно. Нужно. Так, все. Теперь идем к голему. И, кстати, нам нужно это. Так, а у меня есть это. Тогда мне это не надо. Так, тогда вот так. Вот так. Ладно. Вот так. Так. Вот так. Вот так. Вот так. И теперь... Где големы вообще? Вообще грядок нету.
Големов нету. Вообще трэш. Просто трэш. Да я же помню, должны быть же. Нет, туда я не пойду, туда. Туда ни в коем случае. Нет, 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 даже не уговариваться. Ладно, я пойду туда. Это все ради этого железа. Нет, ну, должны быть же. А я сама сделаю в креативе. Ха. Я сама сделаю големов. И сама их убью в креативе. Так. Да, логика. Че ты на меня так смотришь? У меня нету изумрудов. Давай посмотрим. Ай, я же не туда хотела, извини. Ладно, делаем големов. Так, для начала нам нужно железо. Еще нам нужно... Так, вот эта голова. Так, что мне нужно? Конечно же, вот и это. Так, теперь берем это. Раз, два. И в третий можно вот так делать. Вот так. И сразу двух сделаем. Раз, два, три. Одно расстояние. Но надеюсь, это ничему не помешает. Раз, два, три. Здесь вот так. А нет, помешает. Это не здесь делается. Итак. Теперь. Вот мы видим. Теперь берем наши головы. Ставим вот сюда. Привет, голем. И вот сюда. Стойте, здесь остаются блоки. С одного блока, я помню, 9. То есть 9 плюс 9 будет 18. Если с них с одного падает 4, 5. 5 плюс 5 будет 10. 4 плюс 4 будет 8. Поэтому нам выгодней лучше добыть эти блоки. Я не читирую, потому что я сделала големов. Хотя это тоже читерство, но ладно, пофиг. А если сейчас темнеет? Нет, не темнеет, мне показалось. То есть по моим расчетам должно быть это выгоднее 2 блока, чем 2 голема. Да? Я правильно решаю. Господи, математика, во. Хотя у меня по математике тройки есть. Ну и двоек нету в этой четверти. Так, теперь темнее, да? Я лучше в дом зайду на всякий. Чего здесь нету этих дверей? Придется заитывать. Вот все. Вау, прям полноценный. Я лучше здесь буду жить. Прикольно. Так. Берем. Из этого делаем 9. Да, я все правильно решила. 9. А у нас 2 блока. Значит, получается 18. Да, я умненькая. Вот. И по моим расчетам мне должно хватить на... Вот это вот делаем. Так. Вот. Мне должно хватить на... Я не понял. На... Кстати, могу еще сделать железную броню, если хватит. Самое главное делаем. Вот это делаем. И вот это. Все мы сделали. Теперь мы смотрим самое большее вот это. Давайте сделаем вот это. Это, наверное, важнее. Не, я хочу летать. Давайте лучше штаны. Давайте сделаем штаны. Штаны, делаем штаны. Я сделала штаны?
Нет, я не сделала штаны. Делаем штаны. Надели штаны. Теперь мне еще нужно... О, мне хватит даже на шлем. И надеваем шлем. Мы даже сначала надеваем. У меня остается одно железо. Мне хватает на лопату. Давайте сделаем. Мне одевать это железо некуда. И все. Все сделали. И в итоге у нас не осталось ничего. Теперь берем это. Теперь мы можем полноценно искать алмазы. Ну а на этом все. Алмазы мы уже в следующем видео будем искать, потому что уже 36 минут идет. Вау! Всем пока. До скорых встреч. На 2 лайка выпущу продолжение. Всем пока.